Поделюсь сегодня с вами заговорчиком на тесто от глубокого кашля. Поможет и детям, и взрослым. Можно начитывать на тесто для выпечки всех блинов, пирогов для всей семьи. Он никому не повредит, но поможет тем, кто кашляет. Заговорчик такой, оставлю его в описании под видео. На болотной кочке говорит жаба дочке: ты, моя дочь, здесь квакаешь, а раба Божья имя говорите, там кашляет. Квашню, кашель, квакшу перемешаю, рабу Божью имя от кашля освобождаю. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Всем здоровья, всего доброго.